Всем привет, дорогие друзья! Продолжаю показывать вам то прекрасное, которое происходит в Польше на Рождество. Уже в предыдущем ролике я вам показывала некоторые шопки. И сегодня тоже покажу вам исключительно красивую такую шопку, традиционную такую, но просто море удовольствия, море позитивных эмоций. И потому этими позитивными эмоциями я хочу поделиться с вами. Я каждый год приезжаю на такую шопку, чтобы получить какое-то эстетическое удовлетворение и почувствовать еще больше, прочувствовать атмосферу праздников, хотя Рождество уже прошло. Но эта шопка будет еще, наверное, до 2 февраля, до Матки Боски Громничной, и поэтому есть время посмотреть. Забираю вас с собой, друзья, не буду больше затягивать, идемте же поскорее.